Этот зал с импровизированной сценой и воображаемыми зрителями – большой помощник в настоящем деле. Здесь проходят мастер-классы по сценической речи и театральному мастерству. И только в этом зале вы можете увидеть те книги, по которым когда-либо были поставлены спектакли в нашем театре. А вот эти самые, на первый взгляд, обычные шкафы хранят множество театральных атрибутов ручной работы. И в этом зале проходят занятия в студии «Малышок» с почти читателями от 1 до 3 лет. Ой, Пьеро, мы ведь опаздываем, у нас репетиция. Прошу великодушно извинить, нам пора. И нам пора. Нас ожидают новые приятные сюрпризы.